У кошки по имени Маша не было шансов догнать ни одну из проезжающих машин. Ее тонкие лапки устали от беготни, а глаза от надежды. Она пыталась как могла привлечь внимание водителей, выбегала ближе к дороге, села у обочины, смотрела прямо в лобовые стекла, но каждый проезжавший автомобиль лишь прибавлял газу, будто торопился уехать от самой идеи — остановиться. Машка не злилась и не обижалась. Ей было просто не до этого. Она оставила попытки и вернулась к той самой коробке у бетонной стены, где, свернувшись в теплый комочек, спали ее котята. Их было 5, крохотных, с еще неуверенным дыханием, шевелящихся клубочков жизни, нуждающихся в матери больше, чем в солнце, тепле и молоке вместе взятых. Она не могла позволить себе роскошь размышлений. Все, что имело значение сейчас, это мама, это малыши. Их надо было согревать, кормить, вылизывать, защищать от прохожих, от резких звуков, от сырости. Картонная коробка, служившая их единственным укрытием, быстро приходила в негодность. Промокала от дождей, мягкие стенки размокали. В углу уже появилась плесень. Но прохожие не замечали. Или делали вид, что не замечают. Большинство людей просто проходили мимо. Кто-то с деловым видом, кто-то с сочувствием во взгляде, но никто не останавливался надолго. Несколько человек иногда приносили кошке сосиску или кусочек курицы, купленный в ближайшем супермаркете. Это были редкие акты доброты, и Маша за них благодарила. Молча, взглядом, мягким кивком головы, не надеясь, но не отказываясь. И вот однажды нашелся человек, который не просто посмотрел, не просто покормил, а по-настоящему заметил. Он увидел, что коробка не переживет еще одного дождя, что котята уже едва теплые, что мать из последних сил согревает их своим телом. На следующий день он вернулся с самодельным домиком, пусть простым, сколоченным из старых досок, но прочным. На пол он положил сено, чтобы семье было мягко и сухо. Машка не сразу решилась войти, но, почувствовав запах человеческой заботы, осторожно перенесла туда одного за другим своих котят. Того человека звали Алексей. Вместе с женой Еленой они стали приходить к домику каждый день. Елена кормила Машу, приносила сухой и влажный корм, теплое молоко. Иногда витамины, иногда чистую воду. Но главное, она разговаривала с кошкой. С нежностью, с заботой, как с ребенком. Машка слушала, моргала медленно, будто соглашаясь. Сначала она сторонилась, но потом привыкла. Котята росли быстро. Они стали смешными, шустрыми, вылезали из домика, играли с соломинками, тянули друг друга за хвосты. Елена и Алексей делали фотографии, снимали видео и публиковали посты в соцсетях, рассказывая, какие замечательные малыши живут в их дворе и ищут дом. И чудо случилось, один за другим котята начали уезжать в новые семьи. Маша с тревогой смотрела, как их забирают, но инстинктивно понимала. Людям можно доверять, особенно этим. Она скучала по каждому малышу, но верила, им будет хорошо. Однако, когда остался всего один котенок, у будки появилась коробка. Внутри 3 других, чужих, но таких же беззащитных котят. Кто-то подбросил их ночью, надеясь, что Маша не отвернет морду. И она не отвернула. Словно без колебаний она приняла их как своих. Стала вылизывать, кормить, согревать. Алексей с Еленой были растроганы до слез. «Вот она, клон, настоящая мать», — говорила Елена, гладя Машку по голове. И снова забота, посты, отклики. И снова добрые люди, готовые открыть свои дома новым пушистым друзьям. Прошло еще несколько недель. Все котята нашли семьи. Все, кроме одной, самой Маши. Они долго думали,
Как быть с ней? Оставить на улице? Нет, приют. Там уже сотни таких же. Взять домой? Да, но не все так просто. У них уже жил старый кот. И Елена боялась, что они не подружатся. Но однажды, в особо холодный день, Машка вдруг подняла глаза на Елену так, как будто спросила: «Можно мне с вами?» И ее взяли в новый дом, в новое будущее. Сначала ей было тяжело. Не потому, что было плохо. Наоборот, условия были замечательные. Мягкий лежак, теплое молоко, забота, ласка. Но в ее глазах читалась тоска. Она скучала по малышам. Она лежала у окна, смотрела на двор и, казалось, вспоминала то, как они бегали рядом. Она не играла, почти не мяукала, не реагировала на игрушки. Лишь принимала еду и сонно перебирала лапами во сне, будто ищет кого-то рядом. Елена разговаривала с ней каждый вечер. Говорила, что ее малыши в безопасности, что теперь и у нее есть дом. Алексей гладил ее, ставил рядом миску с чем-то вкусным, уговаривал поверить. Иногда она смотрела им прямо в глаза, пристально, как будто искала в их голосах обман. Но не находила, и чуть позже поверила. Она снова стала кошкой. Живой, мягкой, домашней. Сначала робко подошла к подоконнику и помурлыкала. Потом забралась на колени Елене. А однажды разбудила ее утром, ткнувшись носом в щеку, как делают только те, кто наконец-то почувствовал: «Я дома». Теперь Машка — полноправный член семьи. Она всюду следует за своими хозяевами, сопровождает их на кухню, в ванную, в спальню. Она встречает гостей первой, подходит, нюхает, а потом, если человек ей по нраву, дает себя погладить. Она не злопамятна. Она не боится. Но у нее осталась одна привычка. Каждую весну она внимательно прислушивается к звукам за окном. И если вдруг где-то рядом слышится писк котят, она замирает, мягко моргает, прислушивается, словно вспоминая. И Елена знает, в этой маленькой кошке живет большое сердце. История Маши стала примером того, что даже у самой одинокой и уставшей души есть шанс обрести дом. Пусть сначала все кажется невозможным, пусть люди проходят мимо, и жизнь кажется несправедливой, всегда найдется кто-то, кто не отвернется, кто построит домик, кто накормит, кто скажет: «Поехали домой». Если вы видите бездомное животное, не проходите мимо. Может быть, это и есть ваша Маша, ждущая, чтобы поверить в добрых людей. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До новых встреч!